никогда не видал я бендюги, ведь я рожден во времена буги-буги. И одесских куплетов я не сочинял. Ну блин, как мне повезло, что я ошибся и поехал по Одесскому Николаевскому шоссе. Давай, конечно, зеркало сказка. Ну бывает, конечно, местами. Если бы я поехал по тому крюку, где мне рисовала страва, я бы, короче, выехал вот по такой бы грунтовой дороге. Я подозреваю, что я бы наумушился, во-первых, чтобы... Во-вторых, там лили в тех краях очень сильные дожди. Это здесь так сухенько, вроде все нормально. Ну, дожди, естественно, поразмывало бы дорогу, это вообще как нет. Я бы там намучился, застрял бы там, проклял бы все на, на свете. В общем, благодарен Ой, я тебе в что со мной так сыграла в шутку и сыграла в шутку в лучшую пользу. Обычно играет она в худшую хольте. Ну, в этот раз повезло. Не ну баскот, и вот начинается жара. А Будем скоро на раздеваться, наверное. Дойдет да, и осталось на 70 километров. Видишь, легко. Квартиру. На передачке 3-4 чухкая mm -hmm. нормально. В общем... Скоро мы увидим одежду езж... В общем, остановился Я, собственно, вот по какой причине еду Я все Стоит какая-то станция а, Посреди поля Не знаю, насколько будет видно Через фотоаппарат Вот это вот Солнечные панели В общем, народ Это находится через Одессу Там в пределах 30, по-моему, километров Или 60 ну точно я не помню, ну плюс минус на они, не солнечные панельки. Мне, конечно, интересно, если кто знает, для чего это, пишите комментарий, с удовольствием почитаем. Так что вот такая вот прикол. И это тянется он на все поле. Жалко, конечно, посадка закрывает, но эта посадка меня спасает. Мы продолжаем держать путь на Одессу. дорога нас привела в Коблево. Тут делают Коблевские вина. А это фирменный магазин от завода, судя по всему, Коблево. Ну и сейчас будем обедать в Возьмем. И продолжим путь узнать на Ну мы недалеко. Обедать я буду там, наверное. Ну, там, где чебурек, чебуреки, там есть столы, стулья. А там мы мы обедать, снег, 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 такой, Хлеб, значит, ты ты такой чебурек. За снег, снег, я считаю, снег, даже не В общем, на паблинке содействует за 34 километра наблюдаем вот такую красивую картину, какие пейзажи. Ну и вот собственно тоже замечательный сюжет. Это у них такие заливы. Начинаются. Ну и он туда идет дорога. Там дома. В общем, держим путь. На десу совсем немного осталось. Хотя мы въехали в Одесскую область. Но там указатель паршивый и была указана паршивая дорога. живу, улыбаюсь Дюку по бульвару хожу со второго Ну что, друзья, товарищи, можете поздравить. Въехал я в город Одессу, но не увидел указателя, это город Одесса. Судя по всему, с этой гребаной войной указатель города Одесса снесли. А я так хотел фото фотографироваться. Ну ладно, спрошу у народа, где еще может быть. Если что, найду. Круто, я в Одессе. Вау. Я доехал. А вон, Одесса. Еду, короче, по Одессе. Культура вождения, но никакой водитель. Обрезают, подрезают, короче говоря. Чем-то похожа культура вождения их на Запорожскую. Практически всем. В других городах есть себя как-то покойничья. Город Одесса. улица Поливодовская. Там справа привод. ранится одно забавное когда-то тут я гулял в этих дворах так сказать, дорогами моими моим. Не а вот я сам забрался дальше Thank <laughs> you. Сюда сдаваться нечего. Короче говоря, город Одесса. 3D-хостел. Цены нормальные. велосипедом все Хотя в коридоре места для велосипеда хватает заложено. И никто ничего, падок не будет. Спотыкаются, короче говоря. Вот такая беда. Одному вот придут, снимать Надо ехать группой, а группой ехать сюда. Не один год надо ехать. Ну вот запоминайте, друзья, товарищи, что если в одиночку ехать, то учтите, что вас не пустят и в этом способе велосипеда. Выставят велосипед приковывать за У нас за прикована приковывать велосипед и дальше Вот типа вот так вот велосипед стоит, и он как мотоцикл надо приковать. Ну и еще вот это вот, короче говоря, по столу поставим вот так. Вот. Ворота девка хостел, в котором я остановился лайк вот рекомендуем для туристов для туристов одиночка это в городе здесь улица такая садовая садовая 15

Недовольный, квартира не думая. Первый. самый-самый настоящий кабриолет вот такие вот крутые аппараты ездят тут Утро. Одесса. Город Невской. Улица Неженская. Дорога на брусчатке, а мы спасаемся тротуарами. Держим путь на службу по Пантелеморовску, там надо на базаре купить черную заемку, и намотаем и поедем дальше. Осматривайте все замечательные находится вот такая церковь на улице Пантелеймоновской 72 или 73 здания Пантелеймоновская другого немного ракурса и сейчас двигаем на Днепр много брусчатки, иногда приходится по Вот летать, Мы ну, еще программами. в заданную программу. Начало или конец улицы Дерипасовской. Такие вот здания архитектурные, прикольные. Попадались. Можно много. Но Сейчас двигаемся по одному

Вот всякий шоколада. Такое книжка. Все времена я не помню, что она тут стояла.

такое адрес Леонид Кутесов от благородной Одессы Автобусные экскурсии Вот еще забавная занятость I'm oh. sorry. и вот сейчас фигуры это есть всякие тут фигурки музыкантов

не помню, показывал это здание на Дерибасовской или не показывал. Но, в общем, захожу, захочу его еще раз. Та же улица Геребасовская, очередной черный сюжетик. Вот, вот и он, здание интересное, как будто не оперный театр. Сейчас подойдем поближе рассмотрим. и попали на улицу Ричельевского. И вот наблюдаем вот такие вот замечательные сюжетные здания по архитектуре.